В общем, всем привет! Хочу записать видео для людей, у которых, собственно, лачете стук в задней подвеске. Что-то сзади автомобиля постоянно на мелких кочках стучит. Я очень долго боролся с этой проблемой. Вот, я и поменял задние опорники, я и поменял стойки стабилизаторов. Чё я только не поменял, пытался найти. И спустя где-то, наверное, полгода случайным образом я нашел причину, и она у меня исчезла. В итоге я не буду вас дальше томить. Причина, собственно, вся. Простите, пожалуйста, кстати, да, за беспорядок. Вот. Причина, собственно, оказалась в чем? Вот в этих старых клипсах. Как бы это смешно ни звучало, но когда ты едешь на мелких кочках, она стучит. Но стучало у меня вот с этой стороны. Раз клипса, два клипса. Я не обращал внимания, что у меня их в принципе как бы и не было. Вот здесь только одна была, но она примерно как вот такая вот заводская была. Вот такая вот. Вот. И я просто случайным образом обнаружил вот это. На мелких кочках. Поставил я сейчас клипсы с Гранты. И, ребят, у меня он, правда, исчез. Ну, только вот сюда, вот, допустим, пока подложил. Потому что со временем она может просто-напросто. Вот. Со временем она, не знаю, может уже сидит плохо, либо еще что-нибудь. И все. А я столько денег ввалил. Не знаю, может кому-то поможет это видео. Кому-то, может, не поможет. Кто-то, может, с помощью этого видео найдет у себя какую-нибудь причину. Но почитав на всех форумах, это очень довольно-таки распространенная тема. Поэтому, по крайней мере, всем удачи.